Ну, эту машинку я оставлю, а возьму другую. Вот так вот, отлично. Полиция, да-да-да. Как обычно. Но машинка не очень, конечно, быстрая. Но не страшно, мы на ней спокойненько оторвемся от полиции. Давай-давай-давай. Все замечательно. По крайней мере, уже не страшно. О, поворачиваемость у нее, конечно. Очень-очень плохая. Фил Белл, знакомый Рэя, даже не знакомый, а друг. А также бывший или нынешний, я так и не понял, работник Джимми. Паки звонит. А Паки уже требует от нас, чтобы мы занялись именно тем делом, но я пока не хочу этим заниматься. Успеется еще. Пока к Филу. Пока к Филу. Фил Белл, ты ждал нас? Одно неверное движение, тебя выставят. Whatever you say, he's the slime ball, but he pays. Sure, pal, sure. Listen to me. The thing about Ray is, he's a good earner. He talks a lot of shit, but he's a good earner. I mean, he's a rat doing an impression of a man. That's pretty good. Phil! Phil! What? What do you want? Mr. Boss, said you gotta head down to docks. Emergency. Said you'd understand. Ah, shit, it's 3 days early. Man on the mirror, what am I gonna do? What's the problem? Nico. I'm gonna have to take a chance with you, pal. Okay? Come on, let's go. Простите, ребят, за посторонние звуки от кошака. Okay, listen, there's a truck waiting for us. It's under the overpass off Catskill Avenue. Drive us there. Ну что еще за грузовик? Что вообще за миссия? Довольно далеко. No, but we can be pretty sure it's clean. Chill out. All right. It's just that if we get caught on this one, you and me is going down for a long time. And that means that certain people is going to assume we're wrecked, which means we'll get whacked. You're working with the wrong people if you expect them to whack you if you go inside. Where's the trust, Bill? It's about survival. If someone who knew what I knew got flipped, then the whole organization will go down. Whacking someone who catches some heavy time is just an insurance policy. And it don't help that not everyone in the organization is pulling in the same direction. You mean that someone in the family would see someone else going inside as an opportunity to get the hand? Anyways, excuse me if I want to be absolutely sure that we got our asses covered. You're excused. What are we doing? We're taking a load of product off of some Russians the enchiladas have been dealing with. You was helping those Irish idiots cause some beef between the enchiladas and their Albanian muscle a while back. Since that little love affair ended, they've been getting this Russian guy to supply them with sea. We just got the heads up that a shipment has arrived in Liberty City by boat. That's what the talk about the docks was. Exactly. We're taking the sea off the Russians so they can't deliver it to the enchiladas. Sounds straightforward. We take the coke so that the Russians and the enchiladas have a falling out. Then we make some money in the process by selling the stuff. Easy. Shit, you sound like you're saying all this just so it's clear on the wiretap. For the record, I don't know what this man is talking about. We're rehearsing a scene for an acting class. I work in waste management. Everything we're saying is fiction. It has no bearing in the real world. Watch it, Nico. All right, this is the truck. Ника все расписал, так что их спокойно могут взять, да, действительно, если прослушивать. Но кто их прослушивает в машине, возможно, жучок стоит там, но вряд ли. Поезжайте в лодочную мастерскую на Charge Island. Погнали. Оу, как далеко. Must be a shitload of coke we're taking. There should be a lot of sugar. But that ain't the only reason why we're taking this truck. Some of my boys stole it from the enchiladas this morning. It's the one the Russians are expecting to come pick up the sea. We should be able to turn up and have them load it up for us. Then we drive away, no questions asked. I don't know if anyone would give away a load of coke without asking any questions. Even the Russian coke runners ain't that stupid. Yeah, sure, this is just plan A. It's the one Jimmy P worked out. You and me know it ain't gonna work. And that the only way we're gonna be able to leave that place with the sugar is if all the Russians in there are dead. So why don't we use a more subtle approach? Not just drive right into the middle of it. Because these is the orders and we gotta follow them. That's the way things work. You ain't gonna be happy about everything you get told to do, are you? You're the boss. It ain't like I'm working for free. No, you ain't, and I ain't either. That's why we gotta
at least try to do what we're told to do. You're gonna learn that there ain't much in this life that you got control of. Whether you're putting yourself in harm's way because that's the way the skipper wants it done, or you're staying away from your kids because of a stupid court order and a malicious bitch of an ex-wife, there ain't that much control in anything. I've been around long enough to know that there are some things that we don't have a choice about. But there's other times where you got to look at something and make a decision for yourself. I can't follow every order I'm given. Yeah, well, maybe you're right. Maybe you ain't. I don't know. Ну что, план понятен и ясен до невозможности. Заезжаем, всех расстреливаем, забираем кокаин и уезжаем. Работа как раз по нам. Ника, дружок, его, Фил. Точнее, не дружок, а босс. Тем не менее, должны справиться. Но почему только вдвоем? Ведь есть кого позвать. Я вот этого никогда не понимал. Почему нужно вдвоем лезть на целую ораву бандосов русских? Зачем так рисковать? Так, тут немножечко нужно объехать. Давай, проезжай уже. Хорошо. Да, не за что, у нас 302 тысячи долларов уже накоплено. Офигенно. Посчитайте, сколько это в рублях, и поймете, что на такие деньги можно долго жить. Не работая, ничего не делая, и вообще ни в чем себе не отказывая. Ника уже заработал достаточное состояние. Можно вложиться уже и в бизнес. По крайней мере, в малый. Ну, а там как пойдет. Его брат уже сделал кое-какие вложения, и это приносит свои плоды. Хотя он не перестает, Роман, играть. И это может снова подвести Безиков. Сохраняй ясную голову, и все будет хорошо. Хорошо, постараюсь. В этой мастерской русские наркодилеры торгуют кокаином. Моторная лодка с грузом наркотиков уже прибыла из Вайс-Сити, но она еще не разгружена. Мастерская надежно охраняется, поэтому важен элемент неожиданности. Hey, buddy, we're here to pick up the shipment. I don't speak English. Fuck off. Hey, amigo, let's make this easy. I just want to give the stuff to my boss and go home. I don't let anyone in here until I get the word. There's something wrong about you. Get out of the truck real slow. Nico, looks like we're gonna have to do this the old way. Ай, конечно. Ну как вам подарочек, а? Тихо, тихо, Белл. Да я обеспечу, обеспечу. Кто, кто, кто стреляет? Ой. Зарядил по-своему. Твою мать. Я сделал неправильно, потому что нужно было левую взять лодку, а я побежал вместе с ним. Ничего, сейчас все исправим. Так. Вроде всех положили. Но броню мне сняли, и немножечко здоровья даже. Ладно, оп, немножечко искупаемся. Давай, давай, Ника, ну. Ну ты чё, не можешь забраться? Может. Костюмчик замочили, конечно, да, ничего. Оп. Сейчас придется, наверное, еще и... Угонять, да? Ну, поплыли. К месту передачи товара. Сзади вроде никого пока. Гнать сильно не буду, вперед. Будем осматриваться. Чтобы не было каких-нибудь... Ё-моё. Нападающие убиты. Следуйте за Беллом к месту выгрузки. Я думаю, это не все нападавшие будут еще. Я отстал от Белла. Но ради того, чтобы спокойно прикончить этих ублюдков, которые за нами поплыли. Фил, подожди меня. Лучше не разделяться. По одному нас будет легче убрать.
Так, догнал вроде. Куда нам? Где это место выдачи? Место сдачи кокаина. Где нас ждут уже, а? Далеко плывем. Фил. То, что далеко-то, нельзя было где-нибудь поближе сделать, а? О, красота. Уже, да, говорил, что когда на небе. Плыл так. Похожие ощущения были, ну, если похожие виды и похожая река. Ну что, здесь? Нет, не здесь. А не здесь. Сойдите на причал. Хорошо. Мы поплаваем маленечко. Да, Витника? Нет, да, не получится так. Черт. Давай, Ника, не тупи, пожалуйста. Вот, слава тебе, Господи. Весь кровище, Фил, а? А мы меньше пострадали в этой перестрелке. You handled yourself real good back there. Kept your head. That's a valuable trait. Thank you. See you later. Все, миссия выполнена. Похоже на то. Семь с половиной тысяч. Еще плюсом. Почему мигает Фил и... Кто еще? Фил Белл и Джимми мигают. Странно. То есть нужно выбрать, кому ехать? Я так понимаю. Ладно, сейчас все прояснится. Или нет, не нужно выбирать. Просто нам показала игра, что появились новые варианты. Я думаю, поедем к Филу. По пути заскочим домой, сохранимся. Тем самым вылечимся. Потом в оружейный магазин за броней и сразу к Филу. Закончим уже эти дела с недомафией, как нам один знакомый человек сказал. А потом уже поедем к настоящей, да? Посмотрим, посмотрим. Шлем в американском стиле. Со звездами в расцветке их флага. Не хочу парковать нормально. Не до этого сейчас. Ты в шлеме будешь спать? Я думал, он в шлеме будет спать. Газетки вон лежат, можно почитать. И меня прельщает эта картина яблока на стене. Ладно. Шлем даже не одел опять. Спасибо, что развернул. И мне не пришлось самому это делать. Ночной Liberty City. Кстати говоря, тут же можно настраивать трафик на дорогах. Я ничего не настраивал, по умолчанию у меня стоит, но можно для сложности игры поставить максимальный трафик. И будет постоянный, будут постоянные пробки на дорогах. Приближенно будет все к реализму. Ну, не постоянные пробки, но пробки будут. Вроде как средний трафик стоит, я не знаю какой, даже не смотрел. Там много настроек, на самом деле, дальность прорисовки и так далее, и так далее, и так далее. У меня все по умолчанию. Ничего я не менял практически. Давай, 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 Нико. Быстренько, за броней. Здорово. Спасибо. Мотоцикл у нас здесь и к Филу. Не-не-не, не сюда. Здесь у нас будут задания по убийству. Ну,
Открывай! Ай, ну что ж ты так долго? Хотя ладно, это я не стормозил. Народу там. Did you see a fucking helicopter on your way here? No, I don't think so. Okay, let's go. Come on, quick. We gotta head towards Fort Tudor. Что еще за? Что, прямо на мотоцикле поедем? Ну хорошо. Завод Спранка в районе Порта Тюда. Вот оно что. Вот оно что, Михалыч. Ладно, понятно, ты будешь снимать с себя подозрения, в то время как Ника будет убивать. Видимо, это нужно будет сделать быстро, успеть до того, как он сядет на вертолет. Ну что, попробуем это сделать. Не люблю я задания на время. Alright, now the way I see it, there's two ways it can go down. You burst in the front and hit them in the face with everything you got. Otherwise, you slip around the back, go into the basement and fuck them up their asses. Decisions. Варианты. Ну идите, толстяка Чарли. Хорошо, ты на моем мотоцикле, да, поедешь? Красавчик вообще. Не за что. Друг, не за что. Я бы хотел обойти, на самом деле. Но как это сделать? Давайте сначала найдем хотя бы главный вход. Так, главный вход вот здесь, по-моему, да? Вы видите, да, это тут что лежит? Фиолетовое. Так, как же? Обход здесь, что ли? Хочу в обход! Не хочу врываться. А, вот же, ё-моё. Ну что? Здесь кто-нибудь будет охранять? Темнотища-то какая, а? Ладно, нам направо. Дробь наготове, Ника атакует. И бандиты все не ожидают серба. Так. Вижу двоих. И все, больше никого здесь, что ли? А можно, интересно, как-то не слышно их убить, а? По-тихому. Кто там? Скользко здесь. Нужно аккуратно подняться. Не вижу никого. Да. Многие уже так называли Нико, и немногие после этого остались живы. Воу. И я все-таки зашел через главный вход, да? То есть никакой разницы сейчас не было, что я сделал, да? Ладно. Разницы действительно не было особой. О, как я промазал. Ай-яй-яй. Оу, тут еще. Так, ладно. Там кто-то еще стрелял, по-моему. Да, вот. Да кто? Я не вижу ни хрена. Так, ладно. С этими все? Или нет? Нет, еще кто-то орет. Вот это я упал. Ладно, хоть жив остался. Мне бы сейчас здоровье или брони. А то ведь... Так, все, я туда больше не пойду. Кто стреляет?
Ах, он побежал. Куда ты побежал, толстяк? Вот я про это и говорил, что не люблю. Давай-давай, Ника. Здоровья мало, я знаю. Твою мать, сколько их тут? Ай-яй-яй. Все, мертв. Где этот придурок? Ух ты. Да. Да кто? Черт. Да сзади что ли кто-то стреляет? Я не понимаю. Ладно, в любом случае сидеть на месте бесполезно. О, здоровье! Как вовремя, а? Где этот падла? Да чтоб тебе, кто? Да кто стреляет в меня постоянно, а? Я не понимаю. Давай, Ника. Надо уже убить его. Твою мать! Я не успел, да? Бейте вертолет, значит? Окей. Ну, для начала мы их убили, а потом вертолет сбили. Все нормуль. Задание выполнено, я надеюсь. Ух ты. 10 500. Красота. You don't need to worry about the fat man singing. He's lost his voice. That's a real shame. Как мне отсюда спуститься-то? Эй, ребята, как мне отсюда спуститься? Да что такое-то? Ладно. Я упаду, я разобьюсь насмерть, да? Ах ты ж. Нет, не разбился. О-о-о-о! Дотянулся. Вот это Ника дает, а? А подтягиваться будем? Спуститься удалось? Так, такси. Вылезай. Девочка. И парень тоже вылезай. Молодец. Нам домой. Ну что ж, задание у Фила было. Мы с доблестью выполняем с первого раза. Все удачно. Ника все больше и больше набирает уважение. У Фила, у Рэя, у Джимми. И идет к цели своей. Ну а мы продолжим в следующей серии. Ох, Ника весь в крови. Всем спасибо за просмотр, оставляйте лайки, дельные комментарии. Всем пока.
Всем привет, с вами развлекательный канал SNG, меня зовут Александр, и мы продолжаем проходить GTA 4. Отправимся в этой серии к Филу за заданием. Что там нас ждет, интересно? Ох, машинка. Но эту машинку я оставлю, а возьму другую. Вот так вот, отлично. Полиция, да-да-да. Как обычно. Но машинка не очень, конечно, быстрая. Но не страшно, мы на ней спокойненько оторвемся от полиции. Давай. Все замечательно. По крайней мере, уже не страшно. О, поворачиваемость у нее, конечно. Очень-очень плохая. Фил Белл, знакомый Рэя, даже не знакомый, а друг. А также бывший или нынешний, я так и не понял, работник Джимми. Паки звонит. А Паки уже требует от нас, чтобы мы занялись именно тем делом, но я пока не хочу этим заниматься. Успеется еще. Пока к Филу. Пока к Филу. Фил Белл, ты ждал нас? Одно неверное движение тебя выстрелит. Sorry about this. Hey, no problem. So you're a friend of Ray's? A friend? Oh, I do some work for him. No, I mean a friend. I don't understand. Whatever you say. He's a slime ball, but he pays. Sure, pal, sure. Listen to me. The thing about Ray is, he's a good earner. He talks a lot of shit, but he's a good earner. I mean, he's a rat doing an impression of a man. That's pretty good. Phil! Phil! What? What do you want? Mr. Boss, said you gotta head down to docks. Emergency. Said you'd understand. Ah, shit, it's 3 days early. Mano no mio, what am I gonna do? What's the problem? Nico, I'm gonna have to take a chance with you, pal. Okay? Come on, let's go. Простите, ребят, за посторонние звуки от кошака. Hey, listen, there's a truck waiting for us. It's under the overpass off Catskill Avenue. Drive us there. Ну что еще за грузовик? Что вообще за миссия? Довольно далеко. No, but we can be pretty sure it's clean. Chill out. All right. It's just that if we get caught on this one, you and me is going down for a long time. And that means that certain people is going to assume we're wrecked, which means we'll get whacked. You're working with the wrong people if you expect them to whack you if you go inside. Where's the trust, Bill? It's about survival. If someone who knew what I knew got flipped, then the whole organization will go down. Whacking someone who catches some heavy time is just an insurance policy. And it don't help that not everyone in the organization is pulling in the same direction. You mean that someone in the family would see someone else going inside as an opportunity to get the head? God. Anyways, excuse me if I want to be absolutely sure that we got our asses covered. You're excused. What are we doing? We're taking a load of product off of some Russians the enchiladas have been dealing with. You was helping those Irish idiots cause some beef between the enchiladas and their Albanian muscle a while back. Since that little love affair ended, they've been getting this Russian guy to supply them with sea. We just got the heads up that a shipment has arrived in Liberty City by boat. That's what the talk about the ducks was. Exactly. We're taking the sea off the Russians so they can't deliver it to the enchiladas. Sounds straightforward. We take the coke so that the Russians and the enchiladas have a falling out. Then we make some money in the process by selling the stuff. Easy. Shit, you sound like you're saying all this just so it's clear on the wiretap. For the record, I don't know what this man is talking about. We're rehearsing a scene for an acting class. I work in waste management. Everything we're saying is fiction. It has no bearing in the real world. Watch it, Nico. Alright, this is the truck. Ника все расписал, так что их спокойно могут взять, да, действительно, если прослушивают. Но кто их прослушивает в машине, возможно, жучок стоит там, но вряд ли. Поезжайте в лодочную мастерскую на Charge Island. Погнали. Оу, как далеко. Must be a shitload of coke we're taking. There should be a lot of sugar. But that ain't the only reason why we're taking this truck. Some of my boys stole it from the enchiladas this morning. It's the one the Russians are expecting to come pick up the sea. We should be able to turn up and have them load it up for us. Then we drive away, no questions asked. I don't know if anyone would give away a load of coke without asking any questions.
Even the Russian coke runners ain't that stupid. Yeah, sure, this is just plan A. It's the one Jimmy P worked out. You and me know it ain't gonna work. And that the only way we're gonna be able to leave that place with the sugar is if all the Russians in there are dead. So why don't we use a more subtle approach? Not just drive right into the middle of it. Because these is the orders and we gotta follow them. That's the way things work. You ain't gonna be happy about everything you get told to do, are you? You're the boss. It ain't like I'm working for free. No, you ain't, and I ain't neither. That's why we gotta at least try to do what we're told to do. You're gonna learn that there ain't much in this life that you got control of. Whether you're putting yourself in harm's way because that's the way the skipper wants it done, or you're staying away from your kids because of a stupid court order and a malicious bitch of an ex-wife, there ain't that much control in anything. I've been around long enough to know that there are some things that we don't have a choice about. But there's other times where you got to look at something and make a decision for yourself. I can't follow every order I'm given. Yeah, well, maybe you're right. Maybe you ain't. I don't know. Ну что, план понятен и ясен до невозможности. Заезжаем, всех расстреливаем, забираем кокаин и уезжаем. Работа как раз по нам, Ника, дружок, его, Фил. Точнее, не дружок, а босс. Тем не менее, должны справиться. Но почему только вдвоем? Ведь есть кого позвать. Я вот этого никогда не понимал. Почему нужно вдвоем лезть на целую ораву бандосов русских? Зачем так рисковать? Так, тут немножечко нужно объехать. Давай, проезжай уже. Хорошо. Да, не за что, у нас 302 тысячи долларов уже накоплено. Офигенно. Посчитайте, сколько это в рублях, и поймете, что на такие деньги можно долго жить. Не работая, ничего не делая, и вообще ни в чем себе не отказывая. Ника уже заработал достаточное состояние. Можно вложиться уже и в бизнес, по крайней мере, в малый. Ну, а там как пойдет. Его брат уже сделал кое-какие вложения, и это приносит свои плоды. Хотя он не перестает, Роман, играть. И это может снова подвести бизнесом. Сохраняй ясную голову, и все будет хорошо. Хорошо, постараюсь. В этой мастерской русские наркодилеры торгуют кокаином. Моторная лодка с грузом наркотиков уже прибыла из Вайс-Сити, но она еще не разгружена. Мастерская надежно охраняется, поэтому важен элемент неожиданности. Hey, buddy, we're here to pick up the shipment. I don't speak English. Fuck off. Hey, amigo, let's make this easy. I just want to give the stuff to my boss and go home. I don't let anyone in here until I get the word. There's something wrong about you. Ай, ну конечно. Ну как вам подарочек, а?